Совершенство духовного нам оставил, да подражаем добродетелям Твоим и зовем Тисице. Радуйся, благочестивых родителей, плод благодарова. Исканию единого на потребу, направи Твой помост преподобнее, тем же любви ради Христовы, родителей Твоих и дом отечески оставил еси, всякого пристрастия суетного освободився, притеклыси в пустынную обитель Валаамскую, на подвиги иноческия, завы спасающему Тя Богу, аллилуйя. Священным постигло си суету мира сего и непостоянство, в нем же радость сменяется скорбию, благополучие наветуется нечаянными бедами, тем же вечных нетленных благ вожделел еси, Отче преподобнее, и сия взыскать и подчался еси отречением мирских благ и вольную нищетою, подвигая нас звать и Тебе. Радуйся, пустынного безмолвия, люби Его, радуйся, смирения и нестяжания, рачи Его, радуйся, истинного самоотвержения, соверши.
Пострижение волосов главы Твоя, все плотское мудрование отложилось и преподобнее, и яко воин благоискусный, схиму иноческую в броню спасения стяжав, и непобедимым оружием креста Христова вооружився, крепко ратовалось и противу врага невидимого дьявола, смирением глубоким, побеждая его вознесенную гордыню и вынува пия ко Господу. Аллилуйя! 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 Имея слез источник изобильный, угодничи Божий, и умиление велию благодать, хлеб твой слезами орошал еси, и питие плачем растворял от преизбытка желания божественного и любви ко Господу, тем же и мы ублажаем тебя звание сими. Радуйся крепости и мужества те за именитый подвижниче, радуйся ангелу подобный человек. Преподобный Отче, основана Бобе на твердем камени веры во Христа и хранима трезвением и молитвами непрестанными, ими же выну противоборствовал еси врагу спасения человеческого и непреткновенно восходилось и
по стезям добродетели к совершенству духовному, в меру возраста Христова, воспевая Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Боялся еси превозношения суетного, Отче Богомудрия, и яко истинное смирение образ, умыслил еси убежать и в пустыню неизведанную, на реку Свирь, на место свыше тебе указанное в видении чудном, да тама и невозбранно, единому Богу поработаеши, и где же мы слетаем тя благохваление сими? Радуйся, смирись, радуйся, дорогие, без рада Христа Господа, благи последователю. Радуйся, святых Его заповеди, усердный исполнителю. Радуйся, девственничья душею и телом. Радуйся, труда радуйся, презрев и славу человеческую суетную, радуйся, сокрушив и сеть тщеславия и гордыни, радуйся, по праву и высокому и душевредную прелесть, радуйся, усвоив и себе святое смирение Христово. Красивыйся дарами благодати Божия, радуйся по благодати приемы власть на духи нечистия, радуйся мимо, что же вменивы те устрашения и привидения. Радуйся, преподобный Александр, свирский чудотвор, светозарный луч озари в ночней темноте, место пустынное, на нем же вселитеся, пришел еси преподобнее, знаменуя собою светлость души твоя и пламенеющее любовью ко Господу сердце твое, и где же благоприятно быть Творцу твое произволение, работать ему в преподобии и святости, и петь ему там хвалебную песнь. Аллилуйя! Аллилуйя! Богоблаженье, смирение Твоего глубину, молитвы неотступность, воздержание твердость и велию ревность Духа Твоего о чистоте, удивишася и прославиша человеколюбца Бога, укрепляющего немощное естество человеческое, мы же ублажаем Тя и завеем. Радуйся, светильниче пустыны, просвети в страну горе свою сияние Твоей добродетели. Радуйся, по нашествующей дивное украшение. Радуйся, преподобный,
Господи, Тебе удобренный. Радуйся, помазание, приемы во Святого Духа, радуйся, освященный сосуде благодати Божия, радуйся, рады Христу благие веры, радуйся, Слово Господи истины. Проповедник подвигов твоих в пустыне свирстия явился, ловец зверей дивиих, и же гнав еленя в дубраве непроходимей, смотрением Божиим обрети храмину твою, преподобный Отче, видев же тя во плоти ангела, знамение благодатного озарения, на лице своем носяща, страха и радости исполнися, и припад к честным твоим стопам, во умилении сердца, возопизи ждителю Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Светлое светило, и на спасение стезю наставилось и многие души человеческие, яви Ботя Христос, наставника и учителя инокам пустынолюбивым, и же истекахуся к Тебе, яко овцы к пастырю, могущую упасти их на пажите живоносней, тем же яко сотворившаго и научившаго, чествуем тя сими похвальными словесы. Радуйся, источниче богодухновенных учений, и радуйся, хранилище изобильного умиления, радуйся, удушевленные скрижали закона Господня, радуйся, любец Господь, прославите место подвигов Твоих, Отче, посла ангела Своего благовестите Тебе, яко будет на месте том обитель инокам во спасение, и в ней храм во имя Святые Троицы, Ты же явлением бесплотного просвещен, с радостным трепетом внимал еси благовестию небесному, завы в смирении духа, владыцы ангелов и человеков. Аллилуйя! Аллилуйя!
преподобнее, егда безмолвствующую ти в избранней пустыне, в нощи свет вели облистатя, и три мужа в одеждах светлых предсташа пред тобою, мир тебе дарующие и повелевающие, да устроишь и тамо обитель иноческую, в ней храм во имя Святые Троицы, дивяся убо сему причудному, в триех ангельских лицах троическому явлению, зовем ти. Радуйся, Таинище Пресвятые и Единосущные Троицы, радуйся, самовеченье изреченного Божия явления, радуйся, собеседниче святоносных ангельских сил, радуйся, созерцателю лучезарного божественного видения. Причастниче огнезрачного трисолнечного сияния, радуйся, поклонниче триипостасного Божества, радуйся, в смертнем теле силе смерти я зарею просвещенный, радуйся, на земле небесного посещения удостоенный. Радуйся, смирение высокое стяжавый, радуйся, нищетою богатую милость Господню лучивый, радуйся, сияем и слезами радость пресносушную, радуйся, прием и исполнение обетований непреложный. Радуйся, преподобный Александре, сверзни чудотворче. Страннолепно явился ти на воздусе ангел Господень в мантии и куколе иночестем, указуя место, на нем же храм во имя Живоначальной Троицы имел еси создати в пустыне свирстей преподобный Отче, его же Божиим поспешением совершил и освятил соученики твоими, немолчные хвалы воссылал еси в нем Господеви, завы Аллилуйя. Аллилуйя. Предав воле Господней, учениками твоими умоленный, священство благодать восприятий, не уклонился еси, Отче, аще и тужаше дух твой, ужасаяся высоты сия, но послушание явил еси духовным чадом твоим, подвизая их согласно звать и тебе. Радуйся, бескровные жертвы достойны совершителю, радуйся, алтаря Господня благоговейный служителю, радуйся, преподобные руцы твои со многим дерзновением по Господу воздея, радуйся, молитвы теплейшие от сердца чисто престолу вседержителя возносимый. Радуйся, образ благочестия, бывай твоим учеником, радуйся, мастию священства, умощенная глава, радуйся, вождю благоискусный воинов духовных, радуйся, отче благомудрый, отче жития иноческого, радуйся, свящи молитвы к Богу блаженная, радуйся, звезду по спасению, будь верной показующая.
Егда устремление потока водного на святую обитель Твою, движущиеся, молитвою Твоею укротил еси, и призыванием всесильного имени Иисус Христова бурному потоку тещи безвредно устроил еси, на благую потребу иночествующих, еже видевше духовное чадо Твоя, всеумиленно возгласиша купно с Тобою Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Не давлеет изрещи обилие радости духовная, ею же преисполнился еси, Отче Богоноснее, егда во время молитвы Твоя ночная, явися Ти, Пресвятая Богородица, с ликом чинов ангельских и обетований непреложными душу Твою возвесели, яко присна заступница обители Твоя будет, снабдевающий и покрывающий по вся дни, тем же и мы, сия радостные Тебе, приносим глаголы. Радуйся благоволением Бога Матери о Сыне, и радуйся посещением Царицы Небеси и Земли утешен, и радуйся слышав и милостив. Отечески назидал еси их богомудрие, ового словом, ового примером жития Твоего, с кротостью обличая, с любовью увещевая их преуспевать в благочестии и чистоте, наипаче же пред кончиною Твоею, всяко спасению душевному благопотребное заповедал еси им, и научил еси их в молитвах бодрствовать и немолчно петь и Богу. Аллилуйя! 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 Стена заступления
милостивая Твоя, чудотворче святый, всем с верою к Тебе притекающим во всякой скорби, ибо чистоты ради Твоя сердечная, сила духовная от Бога Тебе даровася, болящих исцеляти, бедствующим помогати, будущее прорицати, яко славите ближним и дальним величие Божие, в Те явленное, и звати Тебе сице. Радуйся, прощунем с добрием и недугом человеческих, радуйся не только телесных, но и душевных болезней изрядной цели. Пресвятей Троице, во время кончины Твоя преподобнее, и молитве сущей на усте Твоих, предал еси святую душу Твою в руце живаго Бога, Его же от юности возлюбил еси, и Ему же до старости маститыя работал еси нелицемерно, тем же соупованием благим радостно пришел еси к обителям небесным, со ангельскими лики петь и трипостасному Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Божий, скорбь разлучения с Тобою, утешением благодатным растворишь, в уповании всесильного предстательства Твоего, горе у престола Божия, и где же слышишь, и с любовью Тебе зовущий. Радуйся, венец бессмертный, о жизни приемы, от руки все держи. Радуйся, век постоя в чертозе небесного дома владыки. Радуйся, откровенным лицем созерцая славу пресияного Божества. Радуйся, со старцами белоризными поклоняясь Творцу. Радуйся, наследничайся светлого царствия Христова. Чудес блистай,
Благодати причастна явися священная рака, содержащая многоцелебные мощи Твоя, чудотворче святый, их же полетях, мнозиях, яви Господь в недрях земных нетленными, исцеление неоскудно источающая, и всяк недуг врачующая силою Бога, дивного во святых своих, дивно прославшего Тя на небеси и на земли, Ему же воспеваем. Аллилуйя! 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 Поющие радостную песнь хвалы и благодарения человеколюбцу Богу, прославшему Тя в стране российской, чудотворца дивного и милостивого, молим Тя, преподобнее Отче наш, буди ходатай к Нему и молитвенник присный о нас зовущих Ти. Радуйся, заступниче рода христианского, радуйся, сокровищнице даров много различных, радуйся, по крови Богом сданы, радуйся от Бога благодать исцеления воспринимай, радуйся, цвете нетления, благоухавай святую церковь, радуйся, заре бессмертия от гроба преславного сия. Преподобнее Отче наш Александре, милостивно прими сие малое моление наше, и молитвами Твоими сохрани нас от недугов душевных и телесных в жизни сей, и от грядущих мучений вечных избави, и сподоби нас вкупе с Тобою во Царстве Небеснем, выну пети Богу. Аллилуйя! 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 О великий, преславный, чудотворче, преподобнее Отче наш Александре, милостивно прими сие малое моление наше, и молитвами Твоими сохрани нас от недугов душевных и телесных в жизни сей, и от грядущих мучений вечных избави, и сподоби нас вкупе с Тобою во Царстве Небеснем, выну пети Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Чудотворче, преподобнее Отче наш Александре,
ангельский нрав имелый си, отче преподобнее, и яко бесплотный, непорочно житие совершилось и на земли, дивный образ совершенства духовного нам оставив, да подражаем добродетелям Твоим и зовем Тисице. Радуйся, благочестивых родителей, благого дара. Звезда Бога.